С молитвы начнем наше служение Богу. Любящий и благодатный Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. Благодарим, что Ты призвал нас сегодня в этот день, в день благодарения, и мы пришли на служение пред Тобою. Благослови, чтобы на этом служении мы очень глубоко познали этот смысл День благодарения. Благослови, чтобы мы не забыли Бога спасения. Благослови, чтобы мы были уверены в спасении и были свидетелями о Тебе. Благослови, чтобы через это служение восстановилась наша вера и было прославлено имя Твое. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Споем гимн номер 1. Гимн номер 1. Хвала Даятелю всех благ и на земле, и в небесах. Хвала Тебе, наш Бог живой, Отец и Сын и Дух Святой. Произнесем апостольский символ веры. Верую в Бога Отца, всемогущего Творца неба и земли. Верую в Иисуса Христа, единородного Сына Божия Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен, в третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где Он сидит одесную Бога своего всемогущего Отца, откуда придет Он судить живых и мертвых, верую Святого Духа, в единую святую христианскую церковь и в общение святых, прощение грехов, воскресение тела и в жизнь вечную. Аминь. Гимн номер 438. Когда Христос с души снял грех, жизнь стала небом для меня. Пусть скоро придет или не успех, счастьем в Христе наполнен я. Аллилуйя, небесный дом, кончина с грехом, покрыла мир любви роса, где Иисус, там небеса, недостижим дом неба был, Господь во мне его открыл, царство свое в душе создал, блаженству вечному призвал. Аллилуйя, небесный дом, ночно покончено с грехом, покрыла мир любви роса, где Иисус, там небеса, где б ни жил я, здесь на земле, в обители или селе, в горах высоких на воде, счастье небес. Аллилуйя, небесный дом, значит, покончено
с грехом покрыла мир. Любви роса, где Иисус, там небеса. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지 은혜 감사합니다. Небесный Отец, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리의 걸음을 주의 전으로 인도하여 주시고 말씀 앞에 서게 하신 것 감사합니다. Благодарим, что Ты привел нас в храм Божий, и мы предстоим пред Словом Твоим. 시냇가에 심은 나무와 같이 짝을 따라 열매 맺는 축복으로 넘쳐나게 하여 주시옵소서. Благослови в нашей жизни благословениями, чтобы мы были как дерево, посаженное при потоках вод, которые приносят плод во время свое. 우리 인생이 예수가 나의 주, 나의 그리스도로 확립되게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы мы утвердились в том, что Иисус – это мой Бог, это мой Господь. 십자가와 부활의 능력이 회복되게 하여 주시옵소서. Восстанови в нас Иисуса Христа и Его воскресение. 우리의 삶이 주의 은혜로 따라가는 인생 되게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы мы шли за благодатью Твоей. 십자가의 회복으로 우리의 삶이 중심이 되게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы центром нашей жизни был только Христос. 하나님이 주신 언약을 마음에 새기며 살아가게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы в наших сердцах был посеян Твой завет, и мы шли по этому пути. 말씀을 전하시는 목사님께 성령 충만함과 갑절의 능력을 더하여 주시옵소서. Дай 5 духовных сил пастырь, который будет передавать Слово, и наполни его силой Святого Духа. 오늘 선포되는 말씀으로 우리 모두의 내면의 상처가 치유되게 하여 주시옵소서. Благослови и исцели через Слово Божие наши душевные и духовные раны. 오늘 드려진 예배가 하늘 문을 여는 예배가 되게 하시고 주의 임재 속에서 모든 영혼이 참된 평화를 누리게 하여 주시옵소서. Благослови и дай нам сердцу мир и покой, и открой через это служение небесное благословение. 우리의 구주 되신 예수 그리스도로 기도드려옵나이다. Молюсь во имя Иисуса Христа, Спасителя нашего. Аминь. 광고하겠습니다. Послушайте объявление. 예배의 은혜의 자리에 오신 모든 성도님들을 축복합니다. Да, мы благословляем всех верующих, которые пришли на это место поклонения. 2025년도 전교인 수련회 안내입니다. Есть, значит, конференция в июле месяце для всех. 날짜는 10월 28일 월요일부터 7월 30일 수요일까지입니다. С 28 июля по 30 июля. Это понедельник, вторник и среда. 장소는 3층이며 등록은 오늘까지. 전도사님과 1층 사무실로 문의해 주시면 감사하겠습니다. Значит, конференция будет проходить в общем зале на 3-м этаже, а регистрация до сегодняшнего дня. Пожалуйста, к проповеднице. 찬송가 183장 부르시면서 준비하신 예물 하나님께 드리도록 하겠습니다. Гимн номер 183 и принесем приношение Господу. 183. Будет дождь благословения, 시들은 나의 영혼 주님의 약속한 성령 그리스도를 기다리네 가물어 메마른 땅에 단비를 내리시듯 성령의 단비를 부어 새 생명 주옵소서 반가운 빗소리 들려 산천이 춤을 추네 봄비로 내리는 성령 내게도 주옵소서 아무런 메마른 땅에 단비를 내리시듯 성령의 단비를 부어 부으심 주옵소서 절 따라 우러를 내려 천천히 성가니 갈급한 내 심장 위에
성령을 부으소서. 가물어 메마른 땅에 담비를 내리시되 성령의 담비를 부어 새 생명 주옵소서. 참되신 사랑의 언약 얻을 수 있사오랴. 오늘의 흡족한 은혜 주실 줄 믿습니다. 가물어 메마른 땅에 담비를 내리시듯 성령의 담비를 부어 새 생명 주옵소서. 아멘. 헌금을 위해서 목사님이 기도해 주시고 말씀 전해 주시도록 하겠습니다. Пастырь помолится за приношение и передаст Слово Божие. 기도하시겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오늘 이 시간에 우리에게 말씀 주옵소서. И дай нам в этот час Слово Твое. 성경이 이해되며 말씀이 깨달아지는 시간이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы понимали Слово Божие. 하나님의 소원이 보여지며 결단하는 시간이 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы увидели Твое желание и чтобы мы приняли твердое решение. 너무 감사하여 하나님께 예물 올려드립니다. Мы очень благодарны Тебе и приносим Тебе приношение. 기뻐 받아주시며 우리 모든 성도님들의 인생을 축복해 주옵소서. Прими их с радостью и благослови всех членов нашей церкви. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 말씀 보겠습니다. 출애굽기 23장입니다. Исход 23 глава. 14절에서 19절까지 말씀 보시겠습니다. Исход 23 глава с 14 по 19 стих. Это Ветхий Завет, сразу после Бытия. Страница 82. У меня 82. Исход 23 глава с 14 по 19 стихи. 14절에서 19절까지 말씀을 우리 한 목소리로 함께 Все 보겠습니다. вместе прочитаем. 너는 매년 3번 내게 절기를 지킬지니라. 너는 무교병의 절기를 지키라. 내가 내게 명령한 대로 아비벌의 정한 때에 이래 동안 무교병을 먹을지니 이는 그달에 내가 애굽에서 나왔음이라. 빈손으로 내 앞에 나오지 말지니라. 맥추절을 지키라. 이는 내가 수고하여 밭에 뿌린 것의 첫 열매를 거둠이라. 수장절을 지키라. 이는 내가 수고하여 이룬 것을 연말에 밭에서부터 거두어 저장함이니라. 내 모든 남자는 매년 3번씩 주 여호와께 보일지니라. 너는 내 제물의 피를 유교병과 함께 드리지 말며 내 절기 제물의 기름을 아침까지 남겨두지 말지니라. 내 토지에서 처음 거둔 열매 가장 좋은 것을 가져다가 너의 하나님 여호와의 전에 드릴지니라. 너는 염소 새끼를 그 어미의 젖으로 삼지 말지니라. 아멘. 우리 기독교에는 3가지 아주 중요한 절기가 있습니다. Вы знаете, что в христианстве есть 3 больших праздника. 그 첫 번째가 6월절입니다. Первое – это Пасха. 이 6월절은 예수 그리스도를 통한 구원을 의미합니다. Пасха олицетворяет собой Иисуса Христа и спасение через Него. 이스라엘이 애굽에 노예되어 있었어요. 430년 동안. Израильский народ находился в плену Египта 430 лет. 그때 이스라엘이 하나님께 간구하는 소리를 하나님이 들으십니다. И Господь слышал, как взывал израильский народ к Нему. 그래서 애굽에서 빠져나오게 하셨거든요. И сделал так, чтобы израильский народ вышел из плена Египта. 근데 그때 당시에 애굽은 가장 강력한 나라였어요. В ту эпоху Египет был очень могущественной державой. 이 가장 강력한 나라에 430년 동안 노예가 돼 있었던 겁니다. И вот израильский народ в этом Египте находился 430 лет в плену, в рабстве. 군대도 없고 무기도 없어요.
У израильтян не было ни государства, ни оружия, ни войска. 절대 빠져나올 수 없는 곳이에요. Это было место, откуда израильский народ не мог освободиться. 그래서 이 Абсолютно 6월절은 никак. 뭘 의미하냐면 절대 불가능의 문제 속에 있는 우리 인생을 하나님이 구하셨다는 것을 보여주십니다. И вот Пасха олицетворяет собой спасение во Иисусе Христе. Это решение проблем, которые невозможно решить силами человека. 그럼 우리에게 있었던 절대 불가능의 문제는 뭐였을까요? Тогда какие же у нас были проблемы, которые невозможно решить силами человека? 가장 먼저 원죄를 의미합니다. Это проблема первородного греха. 하나님 앞에 우리가 죄를 범하여서 죄인이 되었죠. Человек грехопал и стал грешным. 그것 때문에 하나님을 잃어버리게 됩니다. Из-за греха была прервана связь с Богом, 또 그 결과로 사단에게 사로잡힌 인생이 됩니다. а результатом этого человек стал находиться в плену сатаны. 돈으로도 안 돼요. Это нельзя решить деньгами, 지식으로도 안 돼요. образованием, 열심으로도 안 돼요. усердием, 선행을 쌓는다고 되는 게 아니에요. добром. 그래서 우린 이것을 불가능의 문제라고 И 합니다. мы поэтому говорим, это есть нерешимые проблемы 근데 силами человека. 근데 이스라엘 상황도 다르지 않아요. Но у израильтян было то же самое. 저 애굽에 노예로 있는 거예요, 지금. Израильский народ находился в плену Египта. 바로 왕에게 사로잡혀 있는 거예요. Он находился в плену во власти сатаны. 그러니까 절대 빠져나올 수 없는 그런 상황에 있었던 거죠. Это было время, когда израильский народ не мог выбраться из плена. 그때 하나님은 이스라엘에게 명령하십니다. И тогда Господь просто дает указ Израилю. 어린 양을 잡아서 그 피를 바르라고 말씀하십니다. Господь говорит, принеси в жертву агнца и пролей его кровь. 아니 살려달랬더니 고작 하나님이 하라는 게 어린 양 잡아서 피를 바르래요. Израильский народ просил Бога о спасении, а Бог говорит им, заколите животное и принесите его кровь. 제가 현장에서 복음 전하면은 가끔 사람들이 저한테 이런 질문하는 분이 있어요. Когда я проповедую в реальной жизни, есть люди, которые задают вопрос. 제가 이렇게 말하거든요. 예수를 믿으면 구원받습니다. 이렇게 말해요. И пастор говорит людям, если ты уверуешь в Иисуса, получишь спасение. 그럼 가끔 이런 사람들이 있어요. А есть люди, которые говорят. 에이, 이런 사람들이 있어요. Есть люди, которые говорят, да о чем вы? 그런 소리 하지 마세요. Ай, не говорите об этом. 내가 죄가 얼마나 많은데. Вы знаете, какой я грешный или грешная? 착하게 살지도 못했는데. Я не жил доброй жизнью. 저 같은 사람 천국 못 가요. Такой, как я, не пойдет в рай. 성경은 예수만 믿으면 구원받고 천국에 이른다라고 말하는데 사람들은요 그 말을 농담으로 여겨요. Библия очень четко гласит, если человек уверует в Иисуса, получит спасение и пойдет в рай. Но люди к этому относятся несерьезно. Им кажется, что это шутка. 이스라엘의 상황을 한번 생각해 보세요. Подумайте о состоянии Израиля на тот момент. 430년 동안 노예돼 있었는데 하나님이 갑자기 양의 피를 바르래. 430 лет они находились в плену, просили о спасении. И Бог говорит, заколите животное и принесите его кровь. 여러분 사람들이 양의 피를 바르면서 막 와 너무 감사하다, 와 하나님 최고다 이러면서 발랐을까요? Как вы думаете, когда израильский народ заколол этого агнца и помазал кровью его двери своих домов и косяки, что они говорили? О, Господь, благодарю тебя. 그러진 않았을 겁니다. Наверное, нет. 이거 왜 바르는 거야? 이러면서 발랐을 거예요. Они, наверное, наносили кровь агнца на свои дома, да, и говорили, зачем мы вот это делаем? 그런데 웬걸 이거 발랐더니 그 날로 구원의 축복이 임해버린 거예요. Но что случилось? В тот момент, когда произошло это событие, израильский народ получил освобождение, то есть спасение. 애굽에서 빠져나오는 응답이 피를 발랐더니 일어나 버린 거예요. Вот через кровь животного израильский народ вышел из плена Египта. 어린 양의 피가 뭘 의미합니까? Что же олицетворяет собой кровь пасхального агнца? 요한복음 1장 21절에 보니까
예수를 두고 하나님의 어린 양이다 이렇게 표현돼 있어요. Иоанна 1:21 говорится, что Иисус есть пасхальный агнец. 그러니까 어린 양은 예수를 의미합니다. И вот это животное олицетворяет собой Иисуса Христа, 피는 예수의 십자가를 의미하는 거예요. а его кровь означает Голгофский крест. 그러니까 우리 인생의 절대 불가능의 문제를 예수 십자가로 끝내셨다는 겁니다. Иисус своим крестом разрешил наши нерешимые проблемы. 그래서 이스라엘이 출애굽한 것처럼 우리가 여기 원죄로부터 하나님 떠난 문제로부터 사단의 권세로부터 해방된 것입니다. Как израильский народ вышел из плена Египта, точно так же, когда мы уверовали в Иисуса Христа, мы получили свободу от первородного греха, восстановили связь с Богом и получили освобождение от плена сатаны. 우린 그것을 구원이라고 부르는 И 거예요. мы говорим, что это есть спасение. 이스라엘이 출애굽한 다음에 어디로 들어가게 됩니까? После того, как израильский народ вышел из плена Египта, он направился в землю. 아브라함에게 주겠다 약속하셨던 그 땅. Он вошел в землю ханаанскую, которую Бог обещал дать Аврааму. 가나안 땅으로 가게 되잖아요. Израильский народ стал идти по пути к Ханаану. 이 가나안 땅이 곧 뭐냐? 천국인 것입니다. А что олицетворяет собой эта ханаанская земля? Это Царство Небесное, рай. 그러니까 그리스도 예수의 십자가로 말미암아 우리가 구원받고 천국에 이르는 것을 이스라엘의 역사를 통해 우리에게 보여주시는 거예요. Через историю израильского народа Бог показывает, что веруя в Иисуса Христа мы получаем совершенное спасение и идем в рай. 그래서 이 6월절은 하나님이 우리에게 주신 완전한 구원을 보여주시는 И 겁니다. значит, вот эта Пасха, день, праздник Пасхи, означает совершенное спасение, которое Бог дал нам. 오늘은 맥추절이에요. А сегодня день благодарения. 오늘 읽은 성경에 보면 하나님께서 남자들은 1년에 3번씩 하나님 앞에 보일지니라 이렇게 말씀하시거든요. Сегодня в Библии говорится, чтобы три раза в году мужчины приходили пред Богом. 남자들이라고 써놔서 여자들은 나오지 말라 그 말은 아닙니다. И если здесь написали мужчины, это не значит, что женщины тоже не должны приходить к Богу. 이게 그 이스라엘도 가부장적인 제도 하에 있었기 때문에 남자를 중심으로 하나님이 설명을 해놓으셨을 뿐이지 다 나오라는 겁니다. 하나님 앞으로. То есть, так как израильский народ был основан в основном на силе мужской, поэтому в Библии описано о мужчинах. Но это значит, что Бог сказал всем прийти к Богу, и мужчины, и женщины. 하나님이 우리에게 완전한 구원을 주셨잖아요. Господь дал нам совершенное спасение. 이 맥추절은 뭘 의미하냐? 우리를 완전하게 인도하시겠다는 겁니다. А вот этот день благодарения что означает? Это значит, что Бог даст нам совершенное водительство. 저에게는 자녀가 셋이 있습니다. Вы знаете, что у пастыря есть 3 детей. 어느 날 제 큰딸이 저한테 그러는 거예요. И вот однажды старшая дочь мне говорит, 아빠 왜 나 용돈 안 줘? 이러는 거예요. говорит, папа, почему ты мне не даешь деньги на расход? 그래서 제가 그랬습니다. И я сказал, 너는 용돈이 필요 없어. ты знаешь, а зачем тебе деньги на расход? Они тебе не нужны. 그랬더니 아니래요. 화장품도 사야 되고 볼펜도 사야 된대요. Она говорит, папа, ты не прав. Мне нужна косметика, мне нужны там ручки, карандаши. 아빠가 돈은 못 줘도 그런 건 사줄 수 있어. А я сказал, ты знаешь, я не могу тебе дать денег, но такое я могу тебе купить. 그래서 왜 돈은 못 주는데 그건 사줄 수 있냐고 물어보더라고요. И дочь, конечно, спрашивает, почему ты денег не можешь дать, а вот то, что мне нужно, ты можешь купить? 돈은 없는데 카드는 있거든. Я сказал, денег нету, а карточка есть. 그랬더니 아빠 고마워 이러더라고요. И она говорит, ой, папа, большое спасибо. 자녀기 때문에 끝까지 책임집니다. Так как это мой ребенок, я до конца за него отвечаю, то есть несу ответственность. 먹을 거, 입을 거, 쓸 거 책임져 줍니다. То есть полностью несу ответственность за то, что ребенку нужно одеться, обуться, поесть, все необходимое. 내가 준 모든 것들 당연히 안 갚을 걸 알면서도 다 줍니다. То есть даже зная о том, что я все сделаю для детей, и при этом не жду от них какой-то отдачи, но все равно это делаю, потому что это мой ребенок.
그게 부모의 마음이잖아요. Вот это и есть сердце родителя. 하나님이 그런 마음으로 여러분들의 인생을 지키시고 인도하시고 보호하시고 축복하신다는 거예요. Вот так точно Бог с таким сердцем ведет нас, защищает нас и благословляет. 이방인들이 구하는 모든 것 내가 너희에게 다 필요한 줄 안다 이렇게 말씀하세요. Матфея 6:33 говорится, да? Я все знаю, в чем вы имеете нужду. 여기서 하나님이 주시겠다 말씀하시기 전에 안다라고 말씀하셨어요. Ведь до того, как Бог говорит, что я вам все дам, Он говорит сначала, я все знаю. 너희에게 무엇이 있어야 하는지를 내가 다 아느니라 이렇게 Бог 말씀하셨어요. говорит, я знаю, в чем вы имеете нужду. 그리고 그 모든 것들을 너희에게 더하시겠다. И все это приложится вам. 근데 한 가지 조건이 있어요. Но есть одно условие. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하는 자가 되라라고 말씀하십니다. Там говорится, ищите прежде всего правды Его и Царства Божьего. 여러분 여기에서 종교와 복음이 나눠지기 시작합니다. Вот здесь и есть разница между благой вестью и религией. 사람들은요. 어쨌든지 축복받고 싶어 하잖아요. Ведь каждый человек хочет иметь благословение. 성경은 우리가 그리스도 예수와 하나님의 나라를 붙잡을 때 끝까지 우리를 인도하시겠다고 약속하셨어요. Ведь Библия дала завет, обетование, что когда мы будем держаться Царства Божьего, Бог до конца будет вести нас. 근데 사람들은 여기에 관심이 없어요. Но у людей к Царству Божьему нет интереса. 오직 내가 축복받는 거에만 관심이 있어요. Есть интерес только к благословениям. 그러니까 사람들이요 그때부터 하나님 아버지 앞에 나와서 예배 열심히 드리고 기도 열심히 하고 헌금 열심히 합니다. И вот для того, чтобы получить благословение, человек приходит в церковь на служение усердно, служит, приносит приношения, молится. 왜요? 축복받고 싶으니까. Почему? Потому что хочет получить благословение. 어느 순간 신앙생활의 기준이 하나님을 바라보고 말씀 붙잡고 그리스도를 붙잡는 게 아니라 축복받기 위해서 예배하고 축복받기 위해서 기도하는 걸로 바뀌어지고 있는 거예요. В один из дней вера духовного человека изменилась. На самом деле приходит на служение, чтобы держаться за Слово Божие, держаться за Богом, но получается так, что приходят для того, чтобы получить благословение. 여러분, 바울에 의해서 로마 교회가 세워져요. Через Павла была поставлена церковь в Риме. 원래 이 로마 교회는 바울이 세운 예수 그리스도의 언약을 붙잡은 교회였어요. Это была церковь, которая была построена на завете Иисуса Христа. 근데 이게 오랜 시간이 지나면서 카톨릭으로 바뀝니다. Но прошло долгое время, и вот эта христианская церковь, она стала католической. 카톨릭은요 예수를 믿지 않습니다. Католики не признают Иисуса Христа Богом. 제가 이렇게 확실하게 말하는 이유가 뭐냐? 우리 외할머니가 카톨릭 신자였어요. Почему я так уверенно об этом говорю? Потому что моя прабабушка, она была прихожанкой католической церкви. 제가 외할머니한테 이런 질문을 해본 적이 있어요. И однажды я спросил свою бабушку. 할머니 구원 받으셨어요? 이렇게 물어봤어요. Я спросил, вы получили спасение? 아니 자기도 예수 믿는다고 하시길래 내가 물어본 거예요. Почему? Потому что она тоже говорила, что верит в Иисуса, и я спросил у нее об этом. 그랬더니 이렇게 말씀하시더라고요. И она ответила. 가봐야 알지 이러시더라고요. Она вот так махала рукой и говорила, надо пойти в Царство Небесное и потом узнаю. 죽은 다음에 하나님 앞에서 심판 받아봐야 구원 받았는지 안 받았는지 안다는 거예요. После смерти, когда предстану пред Богом на суд, и тогда будет ясно, получила я спасение или же наказание. 그래서 왜요? 이렇게 물어봤어요. И я спросил, почему? 자기 죄가 너무 많아서 Она говорит, ты знаешь, я такая грешная. 천국에 못 간다는 거예요. 죄를 다 지금 선행으로 다 까부셔야 되는데 아직 다 못 갔대. И поэтому не могу попасть в Царство Небесное. Надо вот этот грех смыть добрыми делами. 그러니까 이 로마 교회는 바울에 의해서 복음 위에 세워졌는데 어느 순간 복음이 사라져 버렸어요. Вот эта церковь в Риме была основана апостолом Павлом, которая олицетворяла собой Христа. Но однажды благая весть исчезла и перешла в католическое течение. 예수를 믿는 자들은
영생을 얻게 됩니다. Верующий в Иисуса получает жизнь вечную. 예수를 믿지 않는 자들은 벌써 심판받았다 이렇게 돼 있습니다. Но тот, кто не верит в Иисуса, уже осудил себя. 천국 가봐야 아는 게 아니라 이미 예수를 믿지 않는 자들은 이미 심판 가운데 있다라고 말씀하신다니까요, 성경. Ведь Библия говорит, что неверующий в Иисуса уже себя осудил. Это не значит, что человек пойдет в рай или в ад, и будет это известно после его смерти. 하나님은 여러분들의 인생을 완벽하게 인도하시고 축복하십니다. Господь, несомненно, благословляет нашу жизнь. Он ведет нас. 하지만 그 축복이 우리의 기준 되어서는 안 된다는 겁니다. Но мы не должны делать основанием веры благословение. 신앙생활의 목적 되어서는 안 된다는 겁니다. Это не должно быть целью нашей духовной жизни. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하는 것, 이것이 우리 신앙생활의 목적 되어야 된다는 겁니다. Целью нашей веры должно быть то, что мы ищем прежде всего Царство Божьего и правды Его. 그래서 여러분들 구약 성경에 보면은 하나님이 이런 말씀들을 엄청 많이 하세요. Весь Ветхий Завет говорит об одном. 내가 너희에게 준 말씀을 끝까지 잘 지키고 순종하고 나를 떠나지 말아라. О том, что слушай слово завета моего, иди до конца и не покидай меня. 그러면서 하나님 이렇게 말씀하세요. И Бог говорит. 내가 너희를 멸망시킬까 봐 두렵다 이렇게 말씀하세요. И в Библии говорится, и я боюсь, как бы вы не отступили от меня, и я не навел на вас погибель. 하나님이 주신 축복 때문에 사람들이 하나님을 잃어버릴까 봐 걱정하시는 거예요. Бог говорит об этом для того, чтобы знать, если человек пойдет за благословением, это значит, что он потеряет Бога. 그래서 축복이 목적되어선 절대 안 됩니다, 여러분. И нашей духовной жизни не должно быть целью благословения. 이 완전한 구원을 주신 완전하신 그리스도 예수의 언약을 붙잡고 하나님 바라보는 게 목적되어야 되는 거예요. Целью должно быть то, что мы держимся за Иисусом Христом, который дал нам совершенное спасение, за Его завет. 그럼 완전한 구원과 완전한 인도, 마지막은 뭘까요? Совершенное спасение и водительство. А третье что? 이제 완전한 천국 가운데로 하나님이 이끌어 가시는 И 거예요. Господь ведет нас в совершенное Царство Небесное. 결국 우리가 예수를 믿는 이유는 천국에 이르기 위함 아닙니까? Ведь мы же верим в Иисуса, чтобы попасть в Царство Небесное. 이 땅에서 뭐 한평생 잘 먹고 잘 사는 거 참 중요하지만 결국 죽어버리면 그거 아무 소용 없는 거 아니에요? Конечно, жить на этой земле в благоденствии и достатке – это важно. Но когда человек умрет, это все напрасно. 죽은 사람한테 입히는 옷에는요 주머니가 없어요. Вы знаете, что на умершего человека одевают одежду без карманов? 여러분들 주머니 많잖아요, 그렇죠? На самом деле у нас же много, да, карманов на одежде. 차키도 넣어야지, 지갑도 넣어야지, 돈도 넣어야지, 집 열쇠도 넣어야지, 막 주머니가 많이 필요하잖아요. Нужны вообще на одежде, чтобы было много карманов, да, положить туда деньги, кошельки, ключи, телефоны. 근데 죽은 사람은요 주머니가 필요가 없어. Но для мертвого человека ему не нужны эти карманы. 차 타고 갈 겁니까? Почему? Что, он поедет куда-то на машине? 아, 뭐 차비 있어야 돼요? Или, может быть, ему нужны деньги на транспорт? 집 열쇠도 필요 없어요. Ему даже ключи от дома не нужны. 결국 우리는 다 두고 이 땅 떠나가는 겁니다. То есть, другими словами, мы все оставим на этой земле и покинем этот мир. 결국 뭐만 남는지 아십니까? Вы знаете, что только останется? 우리의 영혼만 남는 거예요. Останется только наш дух. 다 사라지지만 우리의 영혼은 남습니다. Все исчезнет, но останется дух человека. 빌립보서 3장 20절에 보니까 우리의 시민권은 하늘에 있느니라 이렇게 말씀하십니다. Филиппийцам 3:20 говорится, что мы являемся гражданами Царства Небесного. 여러분들 한국 시민권 있으십니까? Есть ли у вас 없으세요? корейское гражданство? 없으세요? 그러시구나. 있어요? 없어요? На 있어요? 있어요? 네. 있는 분도 계시고 없는 분도 계시고. Есть у кого есть корейское гражданство, есть у кого нету. 한국에 사는 외국인들은요, 한국 시민권 얻는 것이 소원일 겁니다, 아마. Наверное, иностранцы, которые живут на этой земле, имеют желание приобрести корейское гражданство.
왜냐면 그래야 우리가 많은 복지며 혜택이며 받을 수 있으니까. Почему? Потому что тогда смогут получать много помощи от госорганизаций. 그러니까 우리가 하늘 시민권을 얻었다는 그 말은요, 굉장히 많은 의미가 있어요. То есть то, что мы являемся жителями Царства Небесного, имеет очень большой смысл. 우리가 이 땅 살아가는 동안에도 하나님은 우리를 끝까지 지키시는 것입니다. То, что мы пока живем на этой земле, Господь до конца оберегает нас. 우리는 하늘 시민권이기 때문에 하나님이 우리에게 하나님의 권세로 능력으로 함께 하세요. Так как мы являемся жителями Небесного Царства, поэтому Господь вместе с нами. Он с нами с Его силой и Его могуществом. 그리고 하나님은 천군과 천사를 움직이시는 분이시거든요. И Бог тот, кому подчиняется войско ангелов небесных. 저와 여러분들을 지키시기 위해서 천군과 천사를 하나님이 움직이시는 거예요. Для того, чтобы нас оберегать на этой земле, Господь посылает войско небесных ангелов. 옛날에 그 3호 주얼리호라는 배가 있었거든요. Раньше был такой корабль Самхо Чуоли. 근데 이 배가 소말리아 해적들한테 납치가 된 거예요. И вот этот корабль плыл по морю, да, и на него напали пираты. 그래가지고요, 대통령이 명령했어요. И тогда президент государства приказал. 특공부대를 급파해라. Он сказал, пошлите туда особые спецвойска. 그래가지고 우리나라에서요, 부대가 파견이 됐다니까요. И вот именно даже 한국에서 그런 일이 네, 한국에서. 한국에서 소말리아까지 간 거예요, 부대가. Это случилось в Корее, значит. И корейский президент послал спецвойска. 그래가지고 해적들을 다 죽이고 선원들을 다 무사귀환 시켰어요. И, значит, после этого освободили всех заложников и убили всех пиратов. 우리가 그냥 단순히 천국 들어가는 게 아니라 하늘나라 시민권자로서 하나님의 지키심 속에 이 땅 살아가는 겁니다. Мы не просто идем в Царство Небесное, но у нас есть власть и статус быть гражданами Царства Небесного. И Бог ведет нас. 그래서 하나님이 천사를 움직여서 우리를 지키시고 또한 우리에게 성령 충만을 주신다 약속하셨어요. Господь оберегает нас войском ангелов небесных и дал обещание, что даст нам силу Святого Духа. 우린 연약하기 때문에. Почему? Потому что мы слабые. 우린 부족하기 때문에. У нас много недостатков. 넘어지고 타락할 수 있기 때문에. Потому что мы можем в грех опасть. 그래서 하나님이 성령으로 우리를 지키시겠다고 약속하신 거예요. Поэтому Бог говорит, что будет оберегать нас силой Святого Духа. 그러니까 천국은 죽어서 가는 곳이 아니에요, 사실. На самом деле человек попадает в рай не после смерти. 이 땅에 사는 동안에도 하나님이 나와 함께 하시고 천사가 우리를 지키고 성령이 함께 하시니까 이 땅이 곧 천국이 되는 거예요. Это мы находимся на этой земле, как в раю. Почему? Потому что Бог вместе с нами, войско ангелов с нами и сила Святого Духа с нами. 그래서 결과적으로는 이 땅 떠나가는 날 우리를 영원한 생명 가운데로 하나님이 이끌어 가시는 겁니다. И когда верующий человек покинет этот мир, он попадет в Царство Небесное, то есть обретя вечную жизнь. 이거 바꿔야 되겠다. 완전한 보장. Там, значит, в третьем пункте называется совершенная защита. 하나님께서 끝까지 여러분들을 이끌어 가시다가 저 천국 영원한 생명 가운데로 들어가게 하시는 겁니다. То есть Бог до конца ведет нас, и потом, когда мы покинем этот мир, пойдем в Царство Небесное. 그래서 우리는 이 세 절기를 절대 잊으면 안 됩니다. И нам не нужно забывать вот эти три праздника. 근데 여러분, 6월절 때는 6월절만 기억하는 게 아니에요. Но вы знаете, когда проходит Пасха, нужно помнить не только Пасху. 구원의 축복 가운데 들어온 사람에게는요, 하나님이 완전한 인도와 완전한 보장을 이미 주셨어요. Тот, кто вошел в спасение через веру в Иисуса, Бог уже дал совершенное водительство и совершенную защиту. 그러니까 항상 이 세 가지를 기억해야 되는 겁니다. Мы должны всегда помнить вот эти три момента. 오늘은 맥추절이잖아요. А сегодня день благодарения. 이 맥추절을 우리가 기억할 때 이 양쪽에 있는 이 두 가지도 함께 기억해야 되는 겁니다. Когда мы помним о Дне Благодарения, мы
также должны помнить о Пасхе и о совершенной Божьей защите. 우리가 하나님의 완전한 인도 가운데 들어올 수 있었던 이유는 예수를 통한 구원의 축복이 임했기 때문이고요. Мы могли войти в совершенное водительство Божие, потому что к нам снизошло спасение через веру в Иисуса. 이 인도의 끝에는 영원한 생명이 있는 겁니다. А в конце этого водительства есть вечная жизнь. 또한 우리가 수장절을 기억할 때도 나머지 두 개 함께 기억해야 되는 겁니다. И когда проходит праздник урожая, мы должны также помнить о Дне Благодарения и о Пасхе. 영원한 천국에 이르려면 구원의 축복 가운데로 들어가야 되는 Для 거예요. того, чтобы войти в Царство Небесное, нужно, чтобы человек получил спасение. 인생의 위기, 어려움 와도 하나님이 끝까지 지키십니다. То есть, если даже в нашей жизни, как волна, как буря, приходят различные сложные ситуации, Бог до конца ведет нас. 천국에 이르는 그날까지. До того времени, как мы пойдем в Царство Небесное. 그러니까 이 세 가지는 우리의 기억 속에, 우리의 생각 속에, 우리의 영혼 속에 항상 각인돼 있어야 되는 И 거예요. вот эти три праздника, они должны всегда быть корнем запечатлены в нашем уме, сердце, душе. 그리고 이 세 가지의 중심, 핵심에는 뭐가 있습니까? И что является центром этого праздника? 바로 Христос. 그리스도가 있는 거예요. Христос. 그리스도가 없이는 구원도 없어요. Если не Христос, нету спасения. 그리스도가 없다면 완전한 인도도 없어요. Если не Христос, нету и совершенного водительства. 그리스도가 없다면 영원한 생명도 없어요. И если не Христос, то и нету вечной жизни. 그래서 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의 대신 그리스도를 구하라 이렇게 돼 있는 겁니다. И поэтому в Библии сказано, да, что ищите прежде всего Царство Божьего и правды Его. То есть ищите Христа. 예수 그리스도만 붙잡으시고 일평생 하나님 바라보는 우리 귀하고 복된 러시아 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы держались за Иисусом Христом и были в этой жизни в большом благословении. 우리 서로 인사하겠습니다. Мы поприветствуем друг друга. 예수만 바라보시기 바랍니다. Желаю взирать только на Христа. Желаю взирать только на Христа. 아, 내가 오직을 빼먹었네. 똘까 그리스도만 바라보시기. Да, только на Христа. 네, 오직을 빼먹었네. 오직을 빼먹었어. 네. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 그리스도를 통하여 완전한 구원 주심 감사합니다. Благодарим, что Ты дал нам совершенное спасение через веру в Иисуса. 오직 그리스도를 통하여 완전히 인도하심을 감사드립니다. Благодарим, что Ты даешь нам совершенное водительство через веру в Иисуса. 오직 그리스도를 통하여 완전한 천국과 영원한 생명 주심을 감사드립니다. Благодарим, что через веру в Иисуса Ты дал нам совершенное спасение и Царство Небесное. 우리의 마음과 생각이 세속에 흔들리지 않게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы наше сердце не колебалось этим миром. 우리 인생이 복음 잃어버리지 않도록 붙잡아 주옵소서. Держи нас своей рукой для того, чтобы мы не потеряли благую весть. 그리스도만 바라보며 그리스도만 붙잡는 인생 되도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы держались только за Христом и смотрели только на Христа. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑하심과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 오직 예수 언약만 붙잡고 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только за Христом и иметь совершенную победу, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.